баночки с, ну, с, этой смесью, которую они заделали, бросали просто вниз. Потом, когда они все это делали, они просто уехали и даже убирать все не стали. Мы как, ну мы же подростки еще и решили взять взорвать это. Мы взяли несколько баночек. хотя мы Пытались их просто разбить и взорвать, но у нас ничего не получалось. Потом мы на это забили, но потом через несколько дней, и мы опять взяли, и снова у нас ничего не получилось. Мы пошли на поле, у нас там поле есть. Мы и подожгли баночку, но нифига ничего не произошло. Может что-нибудь и произошло, просто мы ничего не слушали. Ну, так вот, э, теперь нужно рассказать остальное. Потом в третий день мы решили взять банку и окончательно ее раздолбить. Мы взяли несколько баночек и пошли рядом с поле, там где музыка. Мы взяли большой камень и прикидали его, а камень отлетал от него как, как, как от резиновые перчатки или что-нибудь еще такого резинового, как оттуда. Но в конце концов она сдалась, первая банка взорвалась, ну она не взорвалась, она только впустила эту штуку, ну и не было взрыва. Вот. Вторая же банка вторая же банка. Она так, ну, в ней было почти полное количество. Не знаю, почему они ее выкинули. Кир... Кирилл, еще один мой кинул, и она так полетела лет... вверх, что мы ошибаемся. Вот. Потом Потом мы такие радостные хотели взять еще одну, но по, ну, как мы ну, но ну, ну, вечером хотели взять. Но мы пришли на место, а там уже все собрано было в и готовы увозить. Мы построились. Говорили, надо было раньше убрать. Вот. На этом заканчивается моя история. Ну, конечно, это будет не последняя история, которую я вам расскажу. История у меня происходит каждый день. Так что всем до свидания. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Я стараюсь для вас. Все, всем пока.